Ні, це заготовка, яким відкривається замок. Вставляється, він крутиться, ну, машина двері і відкривається замок. Я не пам'ятаю, автограбер, чи якось так називається. Такая служба, правильно.

Згідно статті 63 України жодних показів давати не буду. Мені питання ваші не будуть відповідати. А чому? Згідно з статті 63 України. Ну чому ви відмовляєтесь? Згідно з зрозуміло. Ну я маю що... право. За що ви затримуєте? Не знаю. Наразі не розумію, за що ви Затримання. Не имею понимания, за что за тренер. Раньше судим? Статья 63 Конституции Украины. Отказываюсь удачи дачи А чему? Чему? Вы Статья 63 Конституции Украины. Дадим все сказано. В настоящее время в одном из следственных подразделений главного управления города Киева проводится досудебное следствие по факту совершения незаконных завладений транспортными средствами, которые на данный момент как установлено совершено группой лиц. Несколько транспортных средств в ходе проведения следственных действий изъяты. В настоящее время эти лица, совершившие эти незаконные завладения, задержаны. И именно в это время сейчас проходит рассмотрение в суде представления следователя, поддержанное прокурором, по поводу избрания меры пресечения в виде содержания под стражей. Хочется сказать о том, что реализация данного задержания стала возможным из-за плотной совместной работы сотрудников розыска главка с департаментом внутренней безопасности. Среди этих задержанных лиц также и бывший сотрудник правоохранительных органов, который перешел на другую сторону баррикад и теперь занялся совершением преступлений. Ихними, скажем так, жертвами стали лица, владеющие э, далеко не дешевыми транспортными средствами, э, как я уже сказал, ряд элитных автомобилей установлены, местонахождения изъяты, и в ближайшее время будем возвращать их э, потерпевшим, ну а, соответственно, дальше проводить досудебное следствие, направленное на установление всей преступной э, деятельности этой группы. На данный момент, как я уже сказал, проводится досудебное следствие, выясняются все Причины, которые способствовали стать этим людям на этот путь совершения преступлений, выясняются все их связи, возможные сообщники, а также установление всех тех предметов, которые они использовали для совершения данных преступлений, а также их дальнейшие цели по поводу распоряжения похищенными транспортными средствами. 5 февраля вечером я приехала домой. Поставила машину на стоянку возле дома. Вот здесь, на этом месте. Утром спустилась в 9.30 утра ехать на работу. И обнаружила, что машины на этом месте нету. Позвонила в полицию. Спустя минут 10 приехала полиция. Опросила свидетелей. На вот этом доме есть камеры. Мы обратились туда, нам предоставили видеозапись с камер. Было обнаружено, что в 5 утра неизвестный человек просто сел в машину, завел и медленно уехал на моей машине. Неизвестном, понятно, никому направлении. Сегодня утром мне позвонили сотрудники внутренней безопасности и сказали, что моя машина найдена. Честно говоря, я не надеялась, потому что очень много машин угоняют. Мою машину нашли. Спасибо большое полиции за то, что нашли мою машину.